Пока мы не знаем, какой будет дизайн помещения, поэтому данный термопакет мы сделаем черновой под отделку. За счет того, что данный отопительный прибор очень мощный и будет использоваться как основной источник тепла, его номинальная мощность больше 18 киловатт, термопакет должен быть обязательно сделан из силиката кальция. В данном случае мы взяли изоляционные панели с Comatec Super Isol. Сам термопакет мы делаем с пазами, то есть мы запиливаем их четвертью, чтобы не было мостиков в проходах тепла. Это очень важно. Внутри промазываем специальным клеем Silka-Dur. Он поставляется вот в таких тубах, очень удобно надрезается туба и промазывается стыковые соединения. Вот. Изначально обрабатывая Super Isol вот специальной пропиткой Silka-Dur. Это концентрат, поэтому ее надо обязательно разбавлять.